Сегодня я хотел вам рассказать об этом предмете. Недавно был у Низами Ибраимова в гостях. Низами Ибраимова многие знают. Это наш такой интересный человек, живет в Москве. И он мне, зная, чем я занимаюсь, мне на год дал для изучения вот такой предмет. Вот этот синий, который очень хорошо сохранился, этот край, вот обратите внимание, бросается сразу в глаза правила построения орнамента. В центре у нас всегда какой-то солярный знак, а потом вокруг него начинает развиваться вся история. Вот, как правило, потом мы видим обязательно направление, указано движение в какую-либо сторону. Потом обязательно мы видим эгридал, вот это вот растительный орнамент, с определенным ритмом, просто повторяется. Вот здесь очень интересно, мы видим круг с точкой посередине, да? Это очень часто мы видим на посуде, на керамике вот золотоордынского периода, там прям вот такие круги с точками посередине очень часто используются. Я называю это сини. Сини — это у нас часто эту штуку, когда видят, все говорят поднос. Но вот такие вещи в нашей культуре, это такой стол, разборный стол, и это, если перевести на понятный русский язык, столешница. То есть у этого, вот они разной величины были, вот предположим, вот 600 миллиметров, а это 1030 миллиметров. То есть я такое еще не видел. Это еще ценно тем, что это артефакт, это в Крыму было, никуда не уезжала. Мы сегодня работаем с орнаментом, и наши вышивальщицы, и керамисты, все в основном работают с орнаментом, которые сохранились на вышивке. Если всех мужчин забрали на фронт, все мастера, мастеров не стало, кузнецы, там, медники, ювелиры, мужчины в основном. А женщины, они, их война чуть-чуть меньше задела, если так можно сказать. И в Узбекистане они опять возродили вот это ремесло, качество. И благодаря этому сегодня мы в основном имеем орнаменты с ткани, с вышивки. Тем ценнее вот такие вещи, когда до нас доходят из глубины веков медная посуда. Это нам очень важно для изучения, и теперь мы можем смело использовать вот этот орнамент на медной посуде сегодняшней, с чистой совестью говорить, что вот такие орнаменты были на медной посуде. И огромные слова благодарности Низами. Около каждого мужчины, который чего-то добился в жизни, сзади стоит красивая, умная женщина. Сария, большое спасибо. И у них очень классный сын Ибраим, который все время с фотоаппаратом, все время это все фиксирует, фотографирует. Кстати, очень неплохие фотографии. Низами, Чохсагол, мы оценили и ценим. И еще раз скажу, это сегодня у нас ролик коротенький, мы постараемся организовать такие дни, где мы сможем уже вам это показать вживую и рассказать об этом. Поэтому следите за нами, мы вам об этом отдельно расскажем. И вы тоже это увидите. Это Айше Умерова подарила. Да, он хуже сохранился, этот синий. Он диаметром 600 миллиметров. Хуже сохранился, он где-то в земле лежал, его порвали, его ремонтировали, мы видим здесь заклепки. Но удивительно тонкая резьба, это гравировка, мастер работал штихелем вручную, удивительная чистая линия. И это, я уверен, мастера работали, они какие-то ориентиры себе указывали чертилкой или циркулем, а потом все это вручную, на глаз. Мастер уже настолько, рука была набитая, годами наработанное мастерство, это делалось все сразу. В центре у нас, здесь написано «Машалла» арабицей, солярный знак, лучики, потом вокруг него идет эгридал, и потом здесь у нас идет ромбики вокруг, и здесь у нас мы видим эти лучи, которые показывают нам направление движения. И вот здесь у нас уже на этом синий, он поделен на 8 частей, это макет Вселенной,
что есть солнце, а вся жизнь вокруг солнца. Понятно, что на этой поверхности мастер мог изобразить орнамент. Теперь это же лист металла. Обязательно нужно было еще это закончить и укрепить. То есть какое-то ребро жесткости по краю должно было быть. Здесь мы его не видим, он утерян у нас. Это настолько старое изделие, что здесь просто поднят этот край и все. Вот этот синий, это вот точная копия вот этого старого. Я сейчас над ним работаю. Некоторые вещи поначалу мне казалось вообще нереально сделать без карандаша. Но со временем потом уже я, когда почувствовал уверенность, уже стал делать большой. Можно только восхищаться умением мастеров вот этих старых. И радуюсь я, понятно, но вот семья Умеровых вот этот поднос подарила нашему музею, и теперь, я думаю, мы организуем какой-то день здесь, или будем там раз в месяц, с какой-то периодичностью выставлять вот эти вещи, заранее об этом скажем, чтобы каждый мог прийти и посмотреть. И поэтому я, опять же, с большой благодарностью отмечаю вот семью Умеровых, Айшечку, которая просто она к нам с удовольствием приходит, и мы ее очень любим. Вообще семью Умеровых, Ильмиага, что воспитал такого ребенка. Теперь это у нас есть, и мы это сохраняем, и это пойдет дальше, и это увидят наши дети и наши внуки. Так что у нас сегодня вот такая радостная новость, я делюсь ею с вами, и говорю, что мы вам это тоже потом покажем. Об этом мы дополнительно сообщим.